Так, ну, что я могу сказать про себя? Родился тут, во Львове, и с 68 лет вот тут уже как бы нахожу, нахожусь. С небольшими такими, на пару месяцев разве что, покидал этот, этот город. Учился в школе восьмой во Львовской. Ну, потом в университете учился на филологии. И, ну, и параллельно все время я рисовал. Но когда мне, значит, уже пришла такая пора вы, выбрать жизнь, линию жизни... Тут такая вопли начали со стороны родителей, что не дай Бог художником будешь. Не дай Бог говорят, что это, сколько там у них есть было знакомых, у родителей художников, все значит, поспевали и все поумирали. Играла в рок-группе, называлась. она. Я был против такого названия. Ну и постепенно, значит, я не эти рок-группе, не, не, не рок но все-таки благодаря студенческому легкомышленному. Образу жизни потом этому художественному витражному, вот эту группу, значит, все это постепенно нарастало, нарастал алкоголизм. И уже в конце, уже в 21 веке я уже встретил законченным алкоголиком. То есть, вот. Зависимость уже еще, уже была зависимость, но еще не было такого. И, грубо говоря, белка еще не сама да, делириум еще добился уже первый делириум, был уже, ну, вернее, первый и последний, только аж в, 2006, аж в, 2006 году. Ну, так это на меня повлияло, так я перепугался, когда, ну, так сказать, там было все, я книжка пыша. И, и жуки по тебе ползают, там, и, и значит, по стенам лягушки скачут вертикально, и волосы из рта вынимаешь, которых нет. Там. И страшная депрессия такая, что на четвереньках слышишь и воешь, вот так вот, и просто думаешь, что и, конечно, свой тут уже полностью, так сказать, еще, если я такое еще хоть сутки продлится, я уже на себя руки ложу такое было, то четкое, четкое такое было понимание. Но тут, слава богу, вот ребята меня это самое пристроили на дурку, два месяца я лечился и согласился на, на очень такую жестокую, как бы, сказать процедуру на уколы на инъекцию сульфузина, и все, с тех пор вот никаких этих самых поползновений даже нет. В шестом году вот это, значит, одно лечение закончилось, а потом еще года два, я все-таки себе не очень-то доверял, и ходил в этот клуб пациентов, там, в реабилитационный центр, и там, значит, нашего делать нечего, руки чешутся, и начал там эти вот малевать картинки, вот, которые Сейчас там, не знаю, сотни, там несколько сот их намаливал они и тут выставлялись, во Львове, и в Киеве выставлялись. И еще была у меня даже выставка это «Трезвость – это мудрость жизни» в галерее ОМ тут во Львове. И мне целые, много этих антиалкогольных картинок, таких полу, полуплакатов, полукартинок. Так что очень мне это как бы понравилась сама те, идея, тема. И у меня сейчас даже вот есть какая-то, вот как вот, допустим, это, недавно мне, три года назад, Игорь Жулив, Предложил э, серию больших листов сделать для такой гипотетической выставки, которая не состоялась из-за его смерти, к сожалению. И, и я, значит, э, на, на тему огородничества, вообще любого сельского хозяйства, то есть растения и водства. Я там уже 30 штук сделал, но, но и, обе, и обязательно тут же влепил такой плакатик антиалкогольный. <laughs> мужик, который там с, этим, с бутылкой зачеркнутой плакат держит. И таким образом все-таки я чувствую себя обязанным пропаганду трезвости вести в, любой, в любую, в, любую, дырку с этим вставаться. Но есть у меня центральная тема – это алкоголизм, вернее, трезвость. Борьба с алкоголизмом, трезвость. Значит, Пропаганда отрезвости. И духовность в широком смысле. Я, у меня много таких символических ангелов, таких довольно, ну, конечно, деформированных, в полународном, полу-таком абстрактном стиле. И человеческие взаимоотношения. Много у меня парных портретов. Кого-то с кем-то, и стараюсь там, выражение, тут уже так, как бы психологии небольшими такими средствами, линиями, как, одними такими, можно сказать, и пятнами передать настоящую такую как бы, реальную, реальное взаимоотношение, реальное выражение лица этих вот говорящих, спорящих там, конечно, но я все-таки главные для меня люди. Главное, вот пусть, пусть на меня эти не, не обижаются во многих и религиях, и течениях есть ограничения например, на самое изображение человека. Одно то, что вот есть смайлики, смайлики, вот эти две точки, это и две точки, уже одно, это оправдывает то, что это все-таки дело хорошее и нужное, хотя бы, да, хотя бы для, подня... для поднятия настроения. Вот такое вот. <н atheist> ну я тут сейчас uh, живу уже после. Это у меня четвертая квартира во, во в Львове четвертое. Ну, так вот как-то живем, живу, и хватает места для того, чтобы, значит, молевать. Свою третью квартиру во Львове я поменял на, с парнем, который жил здесь. Тут были стены очень такие, ну, старые, закопченные, просто тут как пещера, как это самое, так вот все выглядело. И, и, значит, он заказал этот парень, значит, ремонт. И начало все это дуть. то что это он начало слоями вот так отлепать. А я тогда еще пил, когда еще там веселился, пьянствовал. И начал это все дело разрисовывать. Вот этими рожицами заклеивал там эти пустоты. Потом уже смотрю, как бы она уже сама, сама по себе объектом стала, от эта вот стенка. Вот я уже и не трогаю, А бы у меня было одно время. Да, надо ее, как бы, такая идея, надо ее замазать, все, значит, устроить как положено. А потом смотрю, да нет, жалко, рука не поднимется. Нет, нет, вот сейчас вот я живу с, такой вот, с, с такими стенами живописными, можно сказать, размалеванными. Вот и так вот и продолжаем. Не знаю, сколько еще положено, сколько еще суждено. но пока что в лучшее время, я считаю, что сейчас у меня. Такое понятие возникает, что надо знать, что ты хочешь, что ты вообще, зачем ты. Вот это очень, когда начинаешь себя, о себе задумываться, оно рано или поздно пройдется. Это знание о себе самом да, ну пусть под конец жизни, пусть там значит, уже с годами. но Вот заодно, как в процессе размышления над собой, даже, две, даже четыре книги написал. Издали мне их швейцарцы за, за этот самый, за свой счет. Ну, конечно, там тиражи там, по 200 экземпляров, такие небольшие, но просто, просто чтобы было как бы вот книга. Одну, значит, про книгу мертвых, как я вот умер, умирал, мне там, повезло мне в этой жизни, три раза пришлось отключаться и на, на, побывать на том свете. И вот поэтому первая книга о а, этой смерти, значит, львовская книга мертвых. Вторая у меня была по этому самому, по э, антиэкологии на, называлась, потому что я чисто считаю, что некоторые... Эти э -э -э экологические, они просто не имеют права быть. Все-таки человечество, это идет вперед, есть вектор. Только уже под конец карьеры, под конец жизни, только сейчас оказался я в ситуации, когда делаю то, что хочу, и вообще на все плюю, и очень мне это нравится. Так сказать, вот так вот.